от партии УДАР руководителя и свидошинской партийной организации УДАР помощника народного депутата Виталия Кличко Витовому Константину Анатольевичу Дорогие друзья, не хочу вас уговлять буду краток спасибо всем неравнодушным, кто вышел надеюсь мы поймем, что невозможно сейчас вот так вас дороги. что я имею в виду? вот мы договорились с коллегами без партийной планы почему? Потому что кому-то нравится, кому-то не нравится. Кто-то говорит, политики, вы нам всем надоели. Я с вами говорю сегодня, как представитель Народной Рады и района. И говорю о том, что все мы видим, что происходит в стране. Все мы смотрим телевизор. Раньше мы смотрели волнения какие-то там в Латинской Америке, в Африке. И воспринимаем до сих пор то, что у нас происходит как кино. Ребята, не кино. Совсем не кино. Вчера ранним утром мне позвонили активист из почтовый, Почтовой, причем беспартийный, просто состоятельный мужик, как бы, видимо, недореализованный как бы, социально, собрал вокруг себя группу активистов, построил в Вите Почтовой стадион, как бы, проводит периодически, не формализуя свою деятельность, не вступая ни в какие партии. Вот мы с ним совместно и с организацией мы разом» последний раз проводили на Миколая утренних уд, детям, то есть, елка, Дед Мороз, Снегурочка, выступления, подарки, все, без политики. И он мне, Анатолий бомбу кинули, бомбу кинули в двор". Ну Там маленький ребенок, мальчик лет, наверное, 12-13. Кем надо больше бросать бомбу? Еду на место, действительно, как бы вид, видны как бы, следы корпуса взрывного устройства. Элементы металлические, поражающие, по двору, так сказать, валяются широко. Вопрос, вы, Михаил Борисович Костинский. Я говорю, за что это вам? Вы с соседями воюете? Он говорит, нет. Я, говорит, для села что-то сделал. Вот один сосед, это мой брат, другой сосед, это мой сват. У нас, смотри, палитки друг к другу. То есть у нас нет никаких вопросов друг Никогда не было. Я не хулиган. Я говорю, а с чем вы это связываете? Он говорит, ну как? Я говорю, пошел на Майдан, старый дурак. И начал работать как бы, в каком-то там экспертный, экспертном совете. Он там публицировал, мужик красноречивый, пишет, публикуется. Он там походил, говорит, походил в украинский дом, походил там, пообщался с правым сектором, с левым сектором, с разными товарищами. И вот и прилетело. Ну что, я, что мне ему сказать? Я говорю, Михаил Борисович, вот я вас информирую, что создана народная -народ, рада. И она создана не партиями. И не для обслуживания партийных каких-то политических интересов. Создана для того, чтобы заполнить тот вакуум, который возникает, когда бездушное отношение власти к людям. Создана дружба самообороны. Она создана не для защиты Майдана. Она создана для защиты всех граждан, абсолютно всех. Любой гражданин, последователь партии регионов, коммунистов, э, не знаю там, анархистов, может обратиться и сказать, мне тяжело, меня преследуют. Меня незаконно как бы обижают, угрожают и так далее. Это орган для так сказать, защиты народа. Говорю, поэтому, если вы имеете желание, давайте мы сейчас проверим, это путопорская организация, то, что мы сделали, или это рабочий орган. Говорю, поставим, если дальше будут какие-то попытки, угроз, давления, пост, будем смотреть, будем следить. Наша задача сегодня быть неравнодушными. Наша задача сегодня не оставить наших людей один на один с проблемами. Наша задача быть вместе. Причем вместе ради нашей страны. Не ради победы как бы, какой-то политической силы. Не ради избрания какого-нибудь из возможных кандидатов в президенты. Это, знаете, это потом. У нас сейчас не выбор. Мы сейчас в шаге от пропасти. Мы сейчас в шаге от деполта. Мы сейчас в шаге от того, что мы потеряем нашу страну. Поэтому всех вас призываю. Не будьте равнодушны. Объединяйтесь. От каждого из нас сейчас реально... не вот. Как на уровне там помитинговали и пошли доить корову. А на самом деле от каждого из нас зависит будущее нашей страны. Слава Украине!